Стрельба в центре столицы. На Печерске неизвестные выпустили несколько пуль по машине бизнесмена Вадима Бермана. Это произошло возле его дома. Никто не пострадал. Полиция отправила пули на экспертизу. По данным источников издания «Страна.UA», инцидент может быть связан с конкуренцией на рынке бензина. Фирма Бермана регулярно выигрывает тендеры на поставку горюче-смазочных материалов нацполиции и госуправления делами. Наразі слідством висунуто дві основні версії вчинення злочину. Це злочин вчинено з хуліганських спонукань, а також злочин вчинено з метою примушення до виконання цивільно-правових зобов'язань, оскільки потерпілий є директором одного з підприємств України.